Так, ну что, закончили вот такую вот ТВ-зону. Только что затерли камин. Посмотрим вблизи, как это получилось. ТВ-зона. Плита была 900 на 1800. Составление рисунка. Отверстия получились. К сожалению, электрик выставил здесь криво, и пришлось по факту делать как есть. Ну и самое главное, вот такой камин из максиформатного керамогранита. Замусовочка здесь под 45 с переходом рисунка. Все как положено. Затирка вот еще не подсохла. Пока еще пришли здесь просто делать обычную цементно-полимерную затирку без эпоксидки. Здесь тоже все под 45. Сложные детали, без сколов. Все по красоте. Все как и должно быть. Вот такая красота получилась. Всем пока.